Привет всем, меня зовут Саня, добро пожаловать на мой канал. Мне двоюродный брат прислал этот линк, написал, стример выпустил песню. Короче, мы смотрим Стинт с песней Свистит башка». Короче, в первом это только может говно быть, потому что если я уже слышу, стример сделал или блогер сделал песню, это может только говно быть. Может быть, какие-нибудь женщины есть, да, вот как Карнавал, у которой тоже песенки не так уж. Гаврилина, Бервольф, окей, да, но мужики, ах, люди, Бустер делал, действительно обладает, это тоже говно было, поэтому я многого высокого тут не ожидаю, но мы делаем реакцию, давайте, я не знаю, кто такой. Я иду по авеню, неровно думаю. Хотел прожить день нормально, снова натворил хуйню. Человек проблема, вечно живу на измене. Кричат вокруг люди, наконец заняться делом. Но я зарегаю бабку, соседку, вон и фанси. Пусть вместо отдыха в парке себя зафармят бабки. Бяпну хату в казик и всю свою зарплату. Зачем? Да я сам не знаю. У меня свистит башка. Что я сказал? Люди, смотрите, клип какой-то сделал там про OnlyFans. Такой модерную language говорит, да. Язык такой говорит для молодых. Думаю, сейчас подцеплю кого-то. Ну, а стримеры, блогеры. Нет, не надо такое делать. Говно. Иду, куда глаза глядят, меня чуть потерять. Ведь у меня день и ночь. Я молюсь, чтобы кто-то вылечил голову мою. Стать другим не могу. Такой башки не пожелаю врагу. Ведь перевел дедушку я через переулок. Оказалось, там нельзя. И бросил нафиг шуток. Рассказал анекдот прохожий, чтобы не грустила. Уже знал, что всю семью вчера сбила машина. И вот так всегда я хожу туда-сюда. Ни мозгов, ни совести, ни стыда. Дело во мне или вокруг, что в ушах за странный звук. У меня свистит башка. От рассудка далека. Все крутят пальцем у виска. Иду, куда глаза глядят, меня чуть потерять. Ведь у меня свистит башка. У меня свистит башка. Иду, куда глаза глядят, меня чуть потерять. Ведь у меня свистит башка. Люди, нет. Люди, блогеры, стримеры, не беритесь за песни делать, ну. а. Вы не в свое дело лезете, да? Вы блогеры, стримеры, может, вы знаменитые. Ну, этот, наверное, знаменитый, я его не знаю. Почти 600 тысяч подписчиков. Должен знаменитый быть. Ну почему вы лезете в музыку? Я не понимаю, почему. Офигенный. Надо фигурку из этого чиби. Ага, это, наверное, какие-то дети его, которые Майнкрафт или Fortnite играют, его сейчас поддерживают. Люди, не. Перестаньте с этим, перестаньте. Люди, до следующего раза. Это был Саня. Увидимся в следующем видео. Давайте.